Вот. вот это я вижу, пацаны. Где службу родную несете? Здорово. Ну, привет. Ты не а ты не несешь. Все там же. Ты не несешь. Я не несу, я на выходном че. Да, понимаю. А мне кажется, что ты его командир как раз. Нет, у нас тут все равно. У нас Тут нет командира. А вы на каком, нап... на каком направлении? На Запорожском. Тяжело у вас, ребятки. А я в Белгороде. Тоже работаю? Я в военкомате работаю. Я свое уже отбегал. По полям. Понятно. Офицер? Подполковник. Понятно. Тыловая крыса, так сказать. Понятно. Но мы такие же хули. <связать> Таня, я вижу, вы сидите в блиндаже где-то. Не в блиндаже КПП мы сами себе сделали. Тут все было раздолблено, сами себе соорудили, сами все построили. Все своими руками. Понятно, понятно. Ну, как обычно. За, за свой счет, за свой счет. Ну, а вот это вот наше раздолбайство еще с советских времен тянется неистребимое. Беда. Да, да, да. Беда только в том, что. Э я иногда, ну, я-то живу здесь, я и родился в Белгороде. Я иногда просто не понимаю, ну, вот нахрена, вот, ну, вот зачем? Вот все это зачем, честно. Службу-то несу, несу, конечно, куда ж деваться. Но а иногда сам себе задумываюсь. Ну, ну, какого хрена? Чего ради? Вы же подполковник, вам виднее. Да, да, пацаны, пацаны, тут не поспоришь с вами. Но я-то, понимаете, в чем дело? Я-то украинец по крови. Я воюю, и я воюю со своей родиной. Это ужасно. Это просто... Что вы думаете по этому поводу? Думаю, что я говно. Почему? Потому что я, да. воюю, потому что я воюю со своей родиной. Но мы, вы, же в России же выросли, родились. Нет, мальчики, нет, мальчики, я родился и вырос в Харькове. Это я где-то уже э, 20-летним пацаном переехал в Белгород. Ну, Но... Воюем же с фашистами? Не видела там фашистов. фашистов. Еще раз я говорю, живу-то я в Белгороде. И раньше я ездил к ним каждую неделю, как-то не встречал я фашистов. Не встречались на моем ну, пути. А сейчас а же каждый танк, блядь, под свастикой. Какая да. свастика? Ты что, дурак, что ли? Это казацкие кресты? Да, это, это казацкий были? крест. Посмотри в Википедии. Ты что, совсем дурак, что ли? Вроде же не, а, не глупый человек. Посмотри на флаги Богдана Хмельницкого, посмотри на флаги э, Гетмана как он их Сагайдачного. Но это казацкие кресты классические, православные. Вы что, пацаны, совсем дубу дали? Да нет. Что значит то нет? Да, Какие же они православные, если это свастика самая обыкновенная. Ты знаешь, как выглядит свастика, сынок? Конечно. Ну как тебя зовут? А, да, ты не мол, ты не мол уже согласен. А сам откуда? Я сам, откуда? сам откуда? Офице... Я тоже... Офицер? А. Офицер? А. Офицер спрашиваю. нет. Нет. Пошел по контракту? Нет. Пошел по контракту или по мобилизации? А. Так про кресты давай сначала определимся. Ты свастик увидел когда-нибудь? Зачем такие глупые вопросы? Почему вопросы? Вопросы как раз умные. Вопросы как, как раз умные. Выгна, выгнать нечисть это в смысле выгнать моих э, земляков с их земли. Это ты называешь выгнать нечисть? Ну я-то я, я понимаю, я негодяй. А ты просто дурак. Разница между нами, знаешь, какая? Я негодяй, а ты просто дурак. Я в штабе сижу, а ты в блиндаже. Я таких как ты отправляю туда, а ты сидишь и рассказываешь мне про свастику. Я прожив всю дядя жизнь. Входит... Да ну подожди-то, да. я закончу, не перебивай меня. Дядя... Я же а, не дурак, в отличие от, от, от тебя. От... Да перестань ты, перестань дядя... ты верещать, дай мне сказать. Ты же понимаешь разницу между фашистами и антифашистами. Ты уже наговорил, дядя с военкоматом. Ну а что такого? Я правду говорю. Правду да. говорить легко и приятно. Я говорю с солдатами, которые на передовой которых завтра может просто не быть. Это понятно. Пойду ну, я этого Пойду тебе. Поэтому поэтому я сижу и говорю правду, да. Это легко. Какую правду? А Какую? правда правда она одна. Правда, правда. Да ну не ругайся, ты мадам И ты разговариваешь с офицером. Правда одна. Мы пришли, мы пришли на чужую землю, устанавливать свои порядки. А это называется фашизм. Вот так вот. Да. Когда армия одна приходит в страну другую и начинает рассказывать, как им там жить, это называется фашизм. Нет. Ну, аргументируй, солдатик. Мирные жители же всегда за нас. Да. Что-то я, мерные этого не... Мерные, что да. я... Что я этого не вижу ни в Харькове, ни в Днепропетровске, ни в самом Нет, Запорожье. Это... И почему-то в самом той Запорожье той, не той, вижу. От той кации всего. Кто превыше а всего? Это вот он как раз... Кто? Когда они кричали, Украина превыше всего, mm -hmm. Москва Гайку, вот это фашизм. А, а разве Россия превыше всего Путин никогда не говорит? Нет. А нет, а я слышал. А, а, я еще слышал а, я, а я еще слышал, что он говорит, что украинцев не существует. А я вот гражданин России и украинец. Как же так-то? Украинец это политическая нация. Если хочешь знать. Так, а так ты, меня, народ... ты меня, конечно, извини, политическая или этническая, но я этнический украинец, а не политический. Политически я как раз россиянин. Этнически это потому, что родился на русской земле. Я родился в Украине, и родители мои были украинцами, и их родители, и родители, и их родителей аж до самого 1654 года знаю. И все были украинцами. А была... Ну так тогда и России в 1654 году не было, не было. Было Московское царство, сынок. Московское царство было. А вот князь, а вот князь Гетьман Богдан Хмельницкий был королем Руси, а Алексей Михайлович Романов был царем Московским. Ну как, ну как, ну как? Ну открой википедию и прочитай. Это же наша русская википедия. Там написано в его титуле король Руси. Сынок, так это наша, понимаешь, это же не их, это, это наша Википедия, сынок. Сынок, ну плохие у тебя родители, разве они тебя ничему не научили? Почему не ну потому, Я что не ты, тебя потому что ты, обиду. потому что ты меня... Ну ты же можешь завтра не вернуться со своего рубежа. Давай как будем честными Я и порядочными парень. людьми. Я Давай не будем парень. честными и порядочными людьми. Мы ведем себя ровно так же, как вели себя немцы на этих украинских землях. Ровно так же. У меня мама родилась в Харьковской области. Это село сожгли сначала в третьем году, а потом в 1900. Нет, потом в 2022. -м. Только в этот раз уже российская армия. А ты мне будешь рассказывать, что нас мирное население встречает. Как-то не наблюдаю этих встреч. А Ждунов всегда есть. У нас в Белгороде, поверь мне, тоже хватает э, людей, которые сейчас мечтают присоединиться к Украине. Вот так вот Ждунов да. хватает. Но это же не значит, что так надо делать. Правда? Это называется, преда... это, это называется предатель, сынок своих родителей. Сынок своих родителей. Сынок своих родителей. 10000. Что у тебя набито? Ну я же, я же Ты тебя не оск... Подожди, я тебя не оскорбляю. Я разговариваю с людьми, которые э, со смертью здороваются. Я, я разговариваю я... с людьми, которые рискуют своей жизнью. Бля... Мне что врать Бля... им стоит? Скажи, Бля... мне врать вам Бля... надо? Один себе. Это не страшно, я срока не боюсь. бесчестие хуже. Вот бесчестие хуже. А я, а я. Я являюсь офицером армии, а я являюсь офицером армии, которая ведет войну против моего народа, украинского. Украинского народа. Я являюсь офицером армии, которая ведет войну против моего украинского народа. Это ты. Или за Россию тогда, или за Украину. Ну я не могу, я прися... я присягу давал. Я бы... я бы и рад бы за Украину, но я присягу -то давал. Я-то присягу, присягу давал вот таким негодяем, как ты. Понимаешь? Самый натуральный оборотень. Нет, не-не-не, ты неправильно понимаешь. Оборотень, оборонь, оборотень это тот, кто прячется. Подожди, не перебивай меня. Оборотень это тот, кто прячется, а я правду говорю. А я говорю тебе правду. От ви, е, Ороде. От ви, паскуде, будете відомі. Я вас, друзі, закликаю, як ви побачите це відео, ви, ви, як я викладу його на YouTube окремо, поширюйте його. Нехай всі бачать, що це, що це за хробаки. Нехай всі знають. Вони, вони хворі на всю голову. І невеліковні. Та пішло воно. Можу показати кордон Росії. Ні, кордон саме... Кордони, да, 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 да. Енгар. Вітаю вас, Микола Сетенко. Всім доброго вечора і вам. Друзі, може, когось не побачив. Ерлан, Казахстан. Алга, Казахстан. Вітаю вас, пане Ерлан. Тут тільки Хаймерс допоможе. да да, да Семеннич. Саме так, Семеннич. Ніяк інакше.